Поехали. Еще дополнительно надо на пластмассу наклеить резину, потому что у резины амортизация значительно лучше, чем у пластмассы. А все это началось изначально, еще я вам скажу, из-за того, что вот здесь начал бить маленько барабан. Пришлось заменить, найти два подшипника там. И манжету, самое главное, из-за которой, из-за протекания манжеты, начинает подшипник потом выходить из строя. То есть, если будете менять подшипники на машинке, вот советую заняться звукоизоляцией и виброизоляцией. Все.